свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Доброе утро, дорогая церковь. Доброе утро все, кто присоединились к нам сегодня онлайн. Мы приветствуем вас на воскресном служении. Это церковь Слово жизни города Монреаль. Мне бы хотелось сегодня начать свое служение с Псалма 135, в котором говорится: «Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его. Славьте Бога богов, ибо вовек милость Его. Славьте Господа господствующих, ибо вовек милость Его. Того, кто один творит чудеса великие, ибо вовек милость Его. Который сотворил небеса премудро, ибо вовек милость Его. Утвердил землю на водах, ибо вовек милость Его. Сотворил светила великие, ибо вовек милость Его. Солнце для управления днем, ибо вовек милость Его. Луну и звезды для управления ночью, ибо вовек милость Его». Милость Божья, она из рода в род. Она вовек, она не меняется. И Бог сотворил эту землю. Бог однажды повелел солнцу вставать, и солнце встает по Его повелению. Богу не нужно просыпаться каждое утро, чтобы говорить солнцу «вставай», потому что Он знает, что то, что Он утвердил, оно работает, и оно продолжает быть. И я думаю, что нам, как верующим, очень важно научиться быть благодарными Богу. Потому что очень часто наше человеческое мышление, оно сфокусировано на сложных вещах, на негативных вещах, но нам нужно научиться быть благодарными Богу за все. Каждый день нужно говорить своей душе: «Душа моя, славь Господа, и благословляй святое имя Его». Потому что это Он Творец неба и земли. Он тот, который установил светила, земные светила, дневные, ночные. Это тот, кто сотворил небо и землю. Это тот, кто сотворил нас с вами и дал нам дыхание жизни. И если каждый из нас, просыпаясь каждое утро, будет благодарить Господа хотя бы 5 минут, то, поверьте, настроение каждого дня будет совсем другим. Потому что каждый день нам есть за что благодарить. Нам есть за что сказать Господу спасибо. Вы знаете, у нас на этой неделе состоялся интересный разговор с одним человеком. Все сейчас жалуются, что коронавирус, что все плохо, что тяжело, никто ни с кем не встречается. А это уже пожилой человек. И он сказал: нет, у нас все хорошо. У нас у всех есть теплые дома, у нас у всех есть еда, у нас у всех есть свет, у нас у всех есть горячая вода дома. Мы в комфорте. Когда люди до этого проходили большие глады, моры, испытания, это было испытание жизни. Когда у людей не было света, когда люди переживали войны, они не знали, проснутся ли они на следующее утро. Они спали в землянках под землей, они прятались, они не знали, чем кормить своих детей, они не знали, будет ли у них вообще завтра. Но у нас с вами есть сегодня, завтра, и Бог заботится о нас. Мы живем в прекрасных условиях, мы живем на благословенной земле. Поэтому, если, просыпаясь каждое утро, мы начнем благодарить Бога за простые вещи, взгляд на нашу жизнь, он изменится. Мы начнем по-другому реагировать на простые ситуации. Мы не будем слишком близко к сердцу воспринимать, когда кто-то на нас не так посмотрел, не то ответил. Это будет казаться неважным, потому что ты знаешь, что ты здесь, и Бог с тобой. Поэтому закройте свои глаза сейчас и поблагодарите Господа за этот прекрасный воскресный день, за то, что мы здесь, мы в доме Отца сегодня, и мы вместе. Мы можем видеть друг друга, мы можем слышать друг друга, мы можем говорить друг с другом. И это действительно слава Божья. Господь, спасибо Тебе. Отец, мы благодарим Тебя за этот прекрасный, солнечный, свежий воскресный день. Мы благодарим Тебя за то, что каждого из нас Ты пробудил сегодня утром. Мы благодарны Тебе, Господь, за то, что когда мы проснулись, мы вдохнули свежесть этого дня. Мы увидели, Господь, как прекрасно и ярко светит солнце. Мы услышали, как поют птицы. Мы смогли увидеть свою семью. Мы могли обнять друг друга. Мы могли сказать добрые слова друг другу. Боже, спасибо Тебе. Спасибо Тебе за то, что мы просто проснулись, и у нас было чем позавтракать сегодня. Мы благодарим Тебя за то, что мы пришли сюда, на это место, в дом Твой. Боже, спасибо Тебе за то, что Ты ожидаешь нас каждый день. Ты ожидаешь, когда мы проснемся, и когда мы скажем Тебе доброе утро, Отец.
когда мы поблагодарим Тебя за простые вещи, которые Ты делаешь для нас каждый день. Боже, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что мы можем сказать друг другу добрые слова, за то, что мы можем молиться друг за друга, за то, что мы можем, Господь, видеть этот прекрасный мир, который Ты сотворил вокруг. Спасибо Тебе, Господь, за то, что у нас есть работа, у нас есть жилье, у нас есть возможность быть на этом служении, быть на работе, приходить на своих ногах. Боже, мы благодарны Тебе за это. Спасибо Тебе, Господь, за то, что каждому из нас есть за что Тебя благодарить. Боже, мы благодарим Тебя за то, что очень часто Ты показываешь нам, что все, что есть вокруг, это Твое творение. Луна и звезды, солнце, ветер, вода, все это Твое творение, Господь, и все это славит Тебя. И мы просим Тебя, помоги нам, Господь, смотреть на Тебя и славить Тебя. Не искать проблемы в каждом дне, не быть угрюмыми, серыми и унылыми, но просыпаясь каждое утро, быть благодарными Тебе за новый день, быть благодарными Тебе за эту жизнь, быть благодарными Тебе за простые вещи, которые окружают нас в этом мире. Господь, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя за все блага и милости, которые Ты совершаешь в нашей жизни. Мы благодарим Тебя за то, что Ты окружаешь нас, Господь, своей любовью, за то, что Ты даровал нам прекрасные семьи. Ты окружил нас добрыми и чудесными людьми. Ты восполняешь наши нужды, Ты оберегаешь нашу жизнь. Господи, спасибо Тебе. Боже, мы благодарим Тебя за то, что если мы оглянемся назад, мы увидим, как с самого рождения Ты был с нами. И нам есть за что благодарить Тебя. Боже, спасибо Тебе. Отец, мы благодарны Тебе за это. Боже, мы призываем Твою драгоценную святую кровь на наши глаза. Мы просим во имя Иисуса Христа, чтобы наши глаза они были обращены всегда на Тебя. Чтобы мы не смотрели только себе под ноги, Господь, и вокруг, но чтобы мы смотрели наверх. И мы видели, как птицы парят высоко над землей. И чтобы мы научились точно так же, Господь, парить над проблемами. Не сидеть, как куры в этом курятнике, обсуждая друг друга, но научиться парить, как орлы. Высоко, Господь, подниматься выше проблем, подниматься выше наших переживаний и устремлять свой взор на Тебя. Господь, мы призываем кровь Иисуса Христа на наши уши. Мы просим, чтобы наши уши, они были открыты для Тебя, чтобы слышать голос Твой, чтобы слышать голос Духа Святого, чтобы не слушать вокруг себя сплетни, осуждения, недовольства, но чтобы, Господь, быть открытыми для того, чтобы слышать благодарность, чтобы слышать, Господь, то, что Ты хочешь сказать нам, и то, куда Ты хочешь вести нас. Боже, мы призываем кровь Иисуса Христа на наши руки, чтобы наши руки, они творили правду и добрые дела, чтобы мы, Господь, могли поднимать к Тебе свои руки без гнева и сомнения, чтобы наши руки протягивались, чтобы благословлять других. Господь, мы призываем кровь Иисуса Христа на наши ноги, чтобы наши ноги, они ходили Твоими путями, чтобы они несли мир этому миру, чтобы они несли свет Твой, и чтобы мы были в тех местах, где мы будем полезными, чтобы мы могли послужить Тебе, Господь. Отец, мы призываем кровь Иисуса Христа на наши уста, чтобы наши уста не открывались, чтобы благодарить, чтобы благословлять, чтобы пророчествовать, чтобы молиться друг за друга, чтобы наши уста не были скорыми на осуждение и недовольство. Боже, мы просим, благослови наши уста во имя Иисуса Христа. Боже, мы призываем кровь Иисуса Христа на наше сердце, чтобы наше сердце, оно было благотворной почвой для Тебя, чтобы когда семена Твоего Слова, они будут сеяться в нас, чтобы они попадали в добрую почву и по прошествии времени приносили добрые плоды. Господь, мы просим Тебя, чтобы наше сердце, оно не становилось черствым и твердым от обид, от ран, от осуждений, от сопереживаний, Господи. Но мы просим Тебя, чтобы мы научились полагаться на Тебя. Боже, мы призываем кровь Иисуса Христа на наш разум, чтобы наш разум, он не осквернялся от негативных мыслей, но чтобы мысли наши, они славили Тебя, чтобы мы научались мыслить позитивно, и даже в мыслях своих мы прославляли Тебя, Господь, чтобы какая ситуация бы ни произошла в нашей жизни, чтобы мы мыслили позитивно, чтобы в нас была надежда и вера, что мой Бог, Он со мною.
Господь, мы призываем кровь Иисуса Христа на нашу душу, чтобы наша душа, она славила Тебя, Господь. Чтобы она здравствовала и преуспевала в Тебе, Господи, в этой жизни. Чтобы не огорчалась душа наша, не расстраивалась, Господи, но научилась славить Тебя и уповать на Тебя. Боже, мы за все Тебя благодарим. Мы благодарим Тебя за то, что ответы на все вопросы есть в Слове Твоем. За то, что Ты не оставил нас брошенными в этом мире, Господь, но Ты удочерил и усыновил нас, и Ты назвал нас своими. И в Слове Твоем есть ответы на наши молитвы, есть ответы на наши вопросы, есть утешение, когда нам больно, есть восполнение наших нужд, есть Твоя любовь. Боже, мы благодарим Тебя за это, спасибо Тебе. И мы сейчас, в этот воскресный день, мы стоим здесь вместе, как одна церковь, как одно тело. Мы пришли сюда, чтобы прославить Тебя, чтобы почтить имя Твое. И мы говорим: будь благословен наш Господь. Мы благословляем Твое святое имя. Мы поклоняемся Тебе, Господь. Боже, мы просим Тебя, открой наши сердца сегодня для Тебя, чтобы принимать Слово Твое, чтобы наполняться любовью, чтобы в течение следующей недели нести Твой свет и Твою любовь в этот мир, чтобы то, что мы принимаем здесь от Тебя, чтобы мы могли делиться этим с нашими братьями и сестрами, с нашей семьей, с нашими коллегами по работе, с нашими соседями, с теми, кто окружает нас, делиться любовью Твоей, Господь, чтобы наши сосуды, они были наполнены новым вином, Господь, во имя Иисуса Христа. Боже, мы прославляем Твое святое имя. Мы благословляем друг друга. Мы благословляем группу прославления. Мы благословляем наших детей. Мы благословляем эту страну, этот город, эту провинцию. Мы благословляем правительство Канады. И благодарим Тебя, Господь, за то, что всякий начальствующий, он поставлен нам на добро. И мы благословляем их творить добро. Во имя Иисуса Христа мы благословляем все поместные церкви. И просим Тебя, чтобы имя Твое, оно прославлялось и распространялось на земле Канады. Мы благословляем всех служителей, которые служат на этой земле и прославляют Твое святое имя. Тех, кто несут Евангелие, тех, кто пророчествует, тех, кто проповедует, тех, кто молится. Благословляем во имя Иисуса Христа. И благодарим Тебя, Господь, за все. Благодарим Тебя и прославляем Тебя. И просим Тебя, наполни наши сердца радостью сегодня, чтобы мы могли делиться ей друг с другом, чтобы мы могли прославлять Тебя в радости, Господь. Боже, спасибо Тебе, слава Тебе и благодарение Тебе. Аминь. Слава Тебе, Иисус. Мы славим Тебя, Господь, на этом месте. Ты свет этому миру, Господь. Ты свет. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship,
земли, всех небес. Ты достоин славы, Ты достоин величия, Иисус, Ты достоин, Иисус. Аллилуйя, мой Бог, мой Царь. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Царь царей. Аллилуйя, Бог всемогущий. Все держите. Мы благодарим Тебя. Мы славим Тебя. Мы поклоняемся Тебе. Мы воздаем Тебе хвалу и честь. Ты достойный слава. Ты достойный. Никто не подобного Тебе, Господь. Ты единый. Ты всемогущий. Мы благодарим Тебя. О, нет никто не подобно Тебе, Господь. Только Ты, Господь, мы нуждаемся в Тебя. Мы нуждаемся в Тебя, мой Бог, мой Царь. Только Ты, Господь, мы нуждаемся в Тебя, Господь. Мы нуждаемся в Тебе, Господь. Только Ты, Господь. Только Ты, Господь. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Только Ты, Господь. Только Ты, Господь. Нужен мне лишь Ты, Бог. Мы нуждаемся в Тебя, Лишь Господь. Ты, Мы Бог. призываем Тебя на это место. Нужен мне лишь Ты. Только Ты, мой Бог, Нужен мой мне Царь. лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог. Лишь Ты, Бог. Только Ты, Господь. Дух Святой, мы приглашаем Тебя на это собрание. Веди нас сегодня, Дух Святой. Благослови нас, Господь. Отец, я отдаю себе в Твои руки, Господь. Используй меня как Твой канал, Господь. Используй меня, Господь, чтобы благословить Твой народ, чтобы себе благословить также, Господь. Я уповаю и доверяю Тебя. Пусть все то, что от меня уйдет, пусть оно упадет, пусть оно пойдет вниз, пусть поднимется то, что Твое, Господь. Боже мой, я благословляю Твое имя, за Твое присутствие на это место. Я благодарю Тебя, Господь, за слово, которое Ты приготовил. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты уже на это место действуешь. Я благодарю Тебя, Господь, за исцеляющую силу, которая на это место. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты наполняешь нас радостью, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Ты исцеляешь прямо сейчас во имя Иисуса Христа. О, мы благодарим Тебя. Мы благословим Твое имя. Прикоснись к нам сегодня. Будь чувствительным к движению Духа Святого. Будь чувствительным к движению Духа Святого. Коя каямбрубуко сотокоро брабака. Репа кашинерембрумунго сотокоро баба. Боже, мы благословляем Твое имя. Мы ожидаем Тебя. Мы хотим Тебя. Аллилуйя. Да, Дух Святой. Да, Дух Святой. Мы еще нуждаемся в Тебе. Приди, Дух Святой. Наполни каждый из нас. Коснись Твой народ. Коснись, мой Бог. Спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы благословим Твое имя, Господь. Коснись Твой народ, мой Бог, мой Царь. Мы ожидаем Тебя. Мы нуждаемся в Тебя. Мы желаем Тебя. Мы хотим Тебя больше. Больше, больше, больше в нашей жизни. Наполни, Господь, где пустота, пусть там будет Твое присутствие. Наполни каждый из нас, Господь. Прикоснись, прикоснись, мой Бог. Те, которые в зале, те, которые смотрят онлайн, мой Бог, мой Царь, где они прямо сейчас находятся, пусть Дух Святой коснется народ на это место. Кому нужно исцеление, Дух Святой, коснись, пусть придет исцеление во имя Иисуса Христа. Пусть придет исцеление от всякого боли в живот. Пусть приходит исцеление во имя Иисуса Христа. Пусть приходит исцеление во имя Иисуса Христа. Во имя
имя Иисуса Христа. Проблемы с желудок, пусть приходит исцеление. Прямо сейчас во имя Иисуса. Боже, я благодарю Тебя. Пусть исцеление придет в этот ребенок. Пусть придет исцеление в этот ребенок, мой Бог, мой Царь. Ты есть Бог. Где есть Ты, там свобода. Боже, пусть придет и радость, где есть разочарование. Пусть придет и радость, где разочарование. Аллилуйя. Аллилуйя Тебе, Господь. Аллилуйя. Пусть исцеляющая Твоя сила коснется это уши. Пусть коснется это позвоночник во имя Иисуса Христа. Прямо сейчас во имя Иисуса Христа. Боли в позвоночник оставляет во имя Иисуса. Мы провозглашаем силу Божию. Мы провозглашаем могущество силы Божией. Всякого боли, всякого артерии оставляет Божий народ во имя Иисуса. Я провозглашаю силу Божию. Я говорю сила Божия во имя Иисуса Христа. Отец, я благодарю Тебя за всякого мигрень, который отступает прямо сейчас во имя Иисуса Христа. Проблемы с дыханием, прямо сейчас Бог касает Тебя. Тебе тяжело дышать. Прямо сейчас Бог касает Тебя. Прими Твое исцеление во имя Иисуса Христа. Боже, мы благодарим Тебя. Спасибо, Господь, за то, что Ты касаешься глаза, которые болят. Глаза, которые болят, прямо сейчас течет у тебя les larmes. Прямо сейчас во имя Иисуса Христа. Пусть Бог благословит тебя. Пусть вся слава. Сосуд, проблем с сосудом. Проблем с сосудом. Пусть приходит исцеление от Господа. Проблем с сердцем. Пусть приходит исцеление от Господа во имя Иисуса Христа. Пятка, которая болит, во имя Иисуса Христа. Пусть приходит исцеление во имя Иисуса Христа. Боже, я благодарю Тебя. Я славлю Тебя. Я поклоняюсь Тебя. Я воздаю Тебе хвалу и честь, Господь. Проблем с зачата. Пусть приходит исцеление именем Иисуса Христа. Именем Иисуса Христа. Всякого разочарования уходит. Радость наполняет. Радость наполняет тебя. Во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь. Отец, мы благодарим Тебя. Мы славим Тебя. Мы поклоняемся Тебе. Мы уважаем Твое присутствие. Мы признаем Твой авторитет в нашей жизни, в нашей церкви, в нашей семье. Мы благодарим Тебя, Господь, за все то, что Ты делаешь. Сегодня еще милость Твоя обновился. Это означает, мой Бог, мой Царь, Ты нас доверяешь. Ты еще нам даешь шанс, мой Бог, мой Царь, выполнить свою миссию, выполнить то призвание, которое мы имеем на этой земле, Господь. И мы благодарны Тебе за это. Мы благодарны Тебя, Господь, за эту прекрасную возможность, которую мы имеем находиться в этом зале, которую мы имеем подключаться онлайн. Мы благодарим Тебя за эту прекрасную возможность, через которую Ты можешь касаться нашей жизни, Ты можешь благословить нас. Мы благодарим Тебя. Мы воздаем Тебе хвалу и честь. И мы обещаем, Папа, мы обещаем, мы уже говорим Тебе спасибо. Мы воздаем Тебе славу, но мы обещаем за все воздавать Тебе хвалу и честь, потому что Ты достоин во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Спасибо, группа прославления. Я приветствую каждый из нас во имя Иисуса Христа. Jésus est Seigneur. Иисус Господь. Je remercie et je salue tout un chacun de nous Я благодарю каждого и приветствую каждого из нас, d'être des nôtres aujourd'hui. что вы сегодня пришли на это место. Et je crois que le Seigneur a une parole principalement pour toi et pour moi. И я думаю, что Господь имеет определенное послание для тебя и для меня. Et le Seigneur va te bénir. И Господь тебя благословит. Et quand nous prions, le Seigneur me disait qu'il y a quelqu'un qui a un problème avec le ventre au niveau de l'estomac. En russe, on dit yazve, je crois. Ulcère au niveau de l'estomac. Когда мы молились, Господь открыл мне, что у кого-то есть боль в желудке, на русском это язва. Si tu as des problèmes comme ça, reçois ta guérison.
Если у тебя такие проблемы, то получи свое исцеление. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Amen. Même si tu nous regardes en ligne, si tu as des problèmes avec les ulcères au niveau de l'estomac, reçois ta guérison. Даже если ты смотришь сейчас онлайн, если у тебя есть проблемы в области желудка, просто получи сейчас свое исцеление. Amen. Аминь. Père, nous te remercions. Папочка, мы тебя Nous благодарим. voulons te dire merci pour cette parole. Мы хотим сказать спасибо тебе за это Nous слово. voulons te dire merci pour ce temps que tu as prévu dans ton calendrier céleste. Мы хотим поблагодарить тебя за это время, которое ты предопределил в твоем календаре. C'est toi qui as mis ces paroles, c'est toi qui as mis ce thème dans mon cœur. Ты вложил эту тему в мое сердце. Permets-moi de la livrer fidèlement telle que tu me l'as donnée. Позволь мне верно ее преподнести. Et je te demande, Papa, И я прошу тебя, de папа, m'utiliser comme ton canal. используй меня как свой канал. Et que tout ce qui est en moi diminue, И чтобы все, что во мне, оно уменьшилось. que mon intelligence diminue, Чтобы моя мудрость, она et уменьшилась. que Jésus-Christ soit élevé dans ma vie. И чтобы Иисус Христос, Он прославился в À моей toi жизни. l'honneur, Тебе вся la слава, gloire хвала et la и magnificence. честь. Dans le nom puissant de Jésus. Во имя Иисуса Христа. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Alors aujourd'hui, par la grâce de Dieu, je vais partager la parole de Dieu avec tout un chacun d'entre nous. Сегодня, по благодати Божьей, я буду делиться с вами словом. Et il s'agit d'un thème que nous avons déjà entendu peut-être parler ou bien nous avons toujours pensé à cela. Это тема, о которой мы, возможно, уже говорили, либо мы о ней размышляли. Et nous allons parler des talents et des dons. Мы будем говорить о дарах и талантах. Et certainement, je ne veux pas parler de tout ce thème des talents et des dons parce qu'en 1 heure, en 2 heures, ça ne sera pas possible. И я не хочу говорить о всей сфере даров и талантов, потому что мы не можем вложиться в 1 час. Mais je vais toucher les points les plus importants Но я коснусь самых важных моментов, pour lesquels le Seigneur veut que nous prêtions attention. которым Господь хочет, чтобы мы имели особое внимание. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Alors, tout un chacun d'entre nous, quand nous venons dans ce monde, Каждый из нас, когда мы приходим на эту землю, Dieu nous donne des talents. Бог, Он дает нам таланты. Et par la suite, nous recevons certains dons. И затем мы получаем определенные Mais дары. il est très important Но очень важно, que quand nous vivions, чтобы когда мы жили, surtout quand nous sommes devenus chrétiens, особенно когда мы рождаемся свыше, que nous comprenions quelle est notre mission sur cette planète Terre. чтобы мы понимали, какова наша миссия на этой земле. Pourquoi nous continuons à vivre? Почему мы продолжаем жить? Quel est l'appel de Dieu dans ma vie? Каково призвание Бога в моей Quels жизни? sont les talents que Dieu a mis en moi? Какие таланты Господь вложил в меня? Et quels sont les dons que le Seigneur a mis en moi? И какие дары Господь вложил в мою жизнь? Amen. Аминь. Chacun de nous a des talents et des dons que le Seigneur nous a donnés. Каждый из нас имеет определенные дары и таланты, которые Господь нам дал. Alors, avoir un talent veut dire que dans un certain domaine, nous allons avoir plus de succès ou accomplir le travail facilement. Иметь талант — это значит, что в определенной сфере нам будет проще добиться успеха. Le talent n'est pas suffisant, on ajoute au talent le travail et la discipline. Таланта очень часто недостаточно. К таланту нужно приложить дисциплину и работу. Les talents que nous disons, ce sont des talents innés. Таланты, которые мы говорим, что они врожденные, Ce sont qu'on appelle les talents naturels. это натуральные таланты. En réalité, ce ne sont pas des talents naturels, ce sont des talents surnaturels. На самом деле это не просто земные таланты, это сверхъестественные таланты. Parce que c'est Dieu qui nous les a donnés. Потому что Господь вложил в нас эти таланты. Alors, en nous donnant ces talents, Dieu a investi en nous. Когда Господь давал нам эти таланты, это была Его инвестиция. C'est-à-dire, c'est un investissement céleste que Это- Dieu a mis en nous. Это небесная инвестиция, которую Господь вложил в каждого из нас. Alors, avant d'aller vers la définition du talent et du don, Перед тем, как я начну с определением талантов и даров, alors, j'aimerais voir avec vous comment je peux reconnaître mes talents ou bien comment je peux reconnaître mes dons. я хочу, чтобы мы с вами рассмотрели, как можно распознать свои таланты или свои дары.
Il y a des gens qui connaissent déjà leur talent par révélation, ou bien quelqu'un leur a déjà dit. Некоторые знают свои таланты через откровение, или, возможно, кто-то им сказал. Il y a d'autres certainement qui ne savent pas encore c'est quoi mes talents, c'est quoi mes dons. Некоторые, возможно, до сих пор не знают, какие мои таланты и какие мои дары. Alors, donc pour reconnaître son talent, Для того, чтобы распознать свой талант, on peut se poser certaines questions. мы можем задавать себе определенные вопросы. Première question, Первый вопрос. qu'est-ce que j'aime faire? Что мне нравится делать? Qu'est-ce qui me préoccupe quand je fais quelque chose? Je suis à fond dans ce que je fais. Что увлекает меня, когда я занимаюсь, когда занятием, которым я занимаюсь? Qu'est-ce qui me passionne? Что меня вдохновляет? Bon, je ne parle pas de la nourriture, hein? Я не говорю о еде. Faut pas dire que moi, je mange facilement, ça me passionne. Je parle pas de la nourriture. Я не говорю о том, что меня вдохновляет еда, и это мой талант. Je parle quand tu accomplis quelque chose, tu fais quelque chose. Я говорю, что когда ты делаешь что-то. Amen. Аминь. Quel est le domaine dans lequel je veux apprendre? Какая сфера, в которой я хочу развиваться? Par exemple, quand je regarde les émissions par rapport à ce domaine, j'aime, ça me passionne. К примеру, когда я смотрю передачу об этой сфере, это меня вдохновляет. Amen. Аминь. Quel est le domaine dans lequel, quand je suis avec d'autres personnes, les personnes disent que « Ah, mais toi, tu me fais du bien quand je suis dans ta présence. » Ça peut être le conseil, ça peut être l'écoute, ça peut être l'orientation au niveau de la sagesse. Это также сфера, в которых ты можешь наставить людей, и люди питаются твоими знаниями. Amen. Аминь. Il y a des personnes pour lesquelles, quand tu es dans leur présence, quand tu sors de cette présence, tu sens que Dieu t'a parlé, Dieu t'a touché. Ты знаешь, что когда ты в присутствии определенного человека, ты понимаешь, что Господь, Он говорил через этого человека, и Господь коснулся тебя через определенного человека. Amen. Аминь. Les talents et les dons permettent d'exposer notre vie. Дары и таланты, они позволяют проявиться в нашей жизни. Elle permet de montrer quel est le domaine d'influence que le Seigneur nous a appelés à exercer. Они позволяют проявить ту сферу влияния, которую Господь вложил в нашу жизнь. Elle permet de voir quel est le domaine de notre appel. Это позволяет найти сферу нашего призвания. Beaucoup de personnes que nous connaissons avec vous, Множество людей, которых мы с вами знаем, nous les connaissons au travers de leurs talents. мы их знаем благодаря их таланту. Si je pose la question, qui connaît Picasso? Если я вас спрошу, кто знает Пикассо, Certainement, vous allez dire que moi, je connais Picasso. вы скажете, что я знаю Пикассо. Mais tu ne connais pas Picasso parce que tu as vécu avec lui. Но ты не знаешь Пикассо, потому что ты жил с ним. Mais tu connais Picasso par rapport à ses talents, par rapport au travail qu'il a accompli. Но ты знаешь Пикассо благодаря его таланту и благодаря тем работам, которые он сделал. Il est important pour nous en tant que chrétiens de retenir que les talents et les dons, c'est un investissement que Dieu a mis en nous. Очень важно, будучи христианами, понимать, что таланты и дары – это инвестиция, которую Господь вложил в нас. Et Dieu a mis ses talents et ses dons en nous pour que nous accomplissions les destins pour lesquels il en a pour notre vie. И нужно понимать, что Господь, Он вложил эти дары и таланты для того, чтобы мы достигли того предназначения и той судьбы, которую Он нам предназначил. Dans le livre de Jérémie, В книге Иеремия, le chapitre 29, в 29 стихе, le verset 11, в 29 главе 11 стихе, la Bible déclare: Библия говорит: Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin que de vous donner un avenir et de l'espérance. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь, намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду». C'est-à-dire que Dieu a investi en toi et en moi en forme de talents et de dons. Это значит, что Господь, Он проинвестировал в тебя и в меня через таланты и дары. En tant que parent, quand un enfant naît, Как будучи родителями, когда ребенок рождается, nous l'éduquons,
Мы вкладываем в него обучение, nous faisons tout pour son éducation, мы инвестируем в его образование, nous faisons tout pour qu'un jour dans la vie, il puisse occuper un emploi qui va lui permettre de subvenir à ses besoins. мы вкладываем в него то, чтобы в определенный момент он мог иметь работу или должность, которая будет позволять ему жить и обеспечивать себя. Donc le travail est important pour qu'il puisse subvenir à ses besoins. Работа, она важна для того, чтобы он мог покрыть свои нужды. Mais le travail n'est pas toujours la vocation de Dieu. Но работа — это не всегда призвание Бога. Il y a des gens, par rapport à sa formation, son travail concorde, ou bien par la grâce de Dieu, son travail est la vocation que Dieu a pour lui. У некоторых людей работа действительно является призванием Бога. Et la vocation de Dieu, l'appel de Dieu, И призвание Бога est la raison pour laquelle nous sommes vivants. — это причина, по которой мы с вами живем. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Et quand je parle de l'appel de Dieu, И когда я говорю о призвании, je ne parle pas aux 5 ministères qui existent dans le corps du Christ. я не говорю о пятигранном служении. Je ne parle pas des apôtres, des pasteurs, évangélistes, les prophètes et les enseignants. Я не говорю о апостолах, пасторах, учителях, евангелистов и пророках. Je suis en train de mentionner les talents que Dieu a mis en nous pour que nous puissions impacter tout le monde, les gens qui sont autour de nous. Я говорю о тех талантах, которые Господь вложил в нас для того, чтобы мы имели влияние на наше окружение. Donc, nous ne vivons pas seulement pour travailler ou bien manger, Но, значит, мы не живем только для того, чтобы работать и хорошо кушать, mais nous vivons но мы живем, pour répondre à l'appel de Dieu. чтобы отвечать на призвание Бога. Amen. Аминь. Parfois, l'éducation peut t'éloigner de ton appel. Иногда твое образование может отдалять себя от твоего Mais parfois, призвания. ton éducation peut t'aider à voir quel est l'appel que Dieu a pour toi. Но иногда твое образование, оно может помочь тебе увидеть призвание Господа для тебя. Amen. Аминь. Proverbe chapitre 16, le verset 4 dit Притчи, 16 глава, 4 стих. que l'Éternel a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du malheur. «Все сделал Господь ради себя, и даже нечестивого блюдет на день бедствия». Amen. Аминь. Tout ce que le Seigneur a fait, il y a un but. Все, что Господь сделал, имеет цель. Même le méchant, il a fait pour le jour du malheur. Даже нечестивого для дня бедствия. Alors, nous allons voir avec vous, c'est quoi la différence entre le talent et le don. Мы сейчас с вами рассмотрим разницу между талантом и даром. Le talent, c'est une aptitude naturelle accordée par Dieu, une capacité particulière à faire quelque chose. Талант — это определенная способность, которая была вложена в тебя Богом, и это способность сделать определенную вещь. Je répète encore, c'est une aptitude naturelle accordée par Dieu ou bien à faire quelque chose. Повторяю, это способность, вложенная в тебя Богом для того, чтобы делать определенные вещи. Amen. Аминь. C'est-à-dire, pour cette chose que tu accomplis, tu le fais naturellement très bien. Это значит, что вот эта определенная вещь, ты ее натурально делаешь очень хорошо. J'aimerais qu'on puisse bien comprendre. Je ne suis pas en train de dire que si tu es en train de mentir, que tu le fais bien, tu penses que c'est une aptitude de Dieu. Non, on ne parle pas de ça. Я хочу подчеркнуть, что если мы сейчас говорим о лжи, если ты хорошо врешь, это не то, что было вложено в тебя Богом. Ça, c'est une malformation. Это Malformation, qui veut dire que c'est une dérivée du péché. это неправильное формирование. Alors, c'est-à-dire que quand une personne est née, Dieu lui donne déjà certains talents. La personne naît avec certains talents. То есть я хочу сказать, что когда человек рождается, он уже рождается с определенными талантами. Бог уже дал ему определенные таланты. C'est la raison pour laquelle vous allez voir quand les enfants sont encore jeunes,
По этой причине вы увидите, что когда дети еще маленькие, ou même nous quand nous avons grandi, или мы, когда мы возрастали, à un certain moment, в определенный момент nos talents vont chercher à trouver un chemin en nous conduisant vers certains domaines. наши таланты, они проявляются, чтобы ввести нас в определенную сферу. Par exemple, Например, tu vas voir un autre enfant, il est beaucoup plus attiré vers la musique et l'autre est beaucoup plus attiré vers la peinture. можем видеть, что некоторые дети намного больше тянутся к музыке, а другие намного больше тянутся к искусству. Ou bien vous allez voir qu'il y a d'autres enfants qui sont beaucoup plus attirés comment gérer certaines choses. Или иногда мы видим, что некоторые дети, они более привлечены, как управлять определенными вещами. Alors, en tant que parents, il nous appartient maintenant de diriger ces enfants vers le couloir de leur destinée. И будучи родителями, это наша задача правильно направить детей именно на тот путь, который им предназначен. Maintenant, c'est quoi un don? Теперь, что такое дар? Un don, c'est une qualité surnaturelle que nous recevons quand nous donnons notre vie au Seigneur Jésus-Christ. Дар — это сверхъестественное качество, которое дано нам Богом, когда мы рождаемся свыше. Alors, les dons, nous savons qu'il y a les dons du Saint-Esprit, les 9 dons. Je ne parle pas de ces dons-là. Есть дары, мы знаем, что есть дары Святого Духа, 9 даров, но я говорю не про них. Je parle des aptitudes que le Seigneur nous donne, que nous pouvions utiliser dans le monde, que ce soit au travail, que ce soit à la maison, que ce soit dans la société. Я говорю о способностях, которые нам дает Господь, где бы это ни было, будучи на работе, в церкви, на улице. Donc, les talents ne sont pas nécessairement les dons. Таланты не являются обязательно дарами. Je vais prendre un exemple. Я сейчас приведу вам пример. Avant qu'une personne donne sa vie au Seigneur, Перед тем, как человек отдал свою жизнь Богу, il ne connaissait pas la musique. он не знал музыку. Il n'aimait pas jouer à un instrument. Он не любил играть ни на каком Et инструменте. quand il a donné sa vie au Seigneur, Но когда он отдал свою жизнь du Богу, coup, вдруг cette personne a maintenant une attirance vers les instruments. этот человек имеет какое-то влечение к инструментам. Il commence à apprendre à jouer. Он начинает учиться играть. Et quand il joue, И когда он играет, tu sens qu'il y a l'atmosphère spirituelle qui est élevée à cet endroit. ты чувствуешь, что духовная атмосфера, она поднимается. Ça veut dire qu'il a un don. Это значит, что у него дар. Amen. Аминь. Mais il y a d'autres personnes Но у других людей, qui est dans le monde, которые также в мире, quand ils jouent à un instrument, когда они играют на инструменте, tu dis non, il a été créé pour cet instrument. ты говоришь, он был создан для этого инструмента. Mais cette personne, quand il donne sa vie au Seigneur, Но когда этот человек отдает свою жизнь Богу, il peut arriver qu'il a maintenant le don de la musique qui va se rencontrer avec le talent qu'il en est. возможно, что его дар, он встретится с его талантом. Et c'est ce qui fait la différence. И это то, что делает разницу. Que ce soit au niveau des dons ou bien des talents, Будучи это со стороны талантов или со стороны даров, il est de notre responsabilité de les cultiver. наша ответственность возрастать в них. Tout ce que le Seigneur nous donne a la capacité de grandir. Все, что Господь нам дает, имеет потенциал возрастать. Si vous avez un talent ou bien un don, Если у вас есть дар или талант, si vous ne travaillez pas dessus, если вы не работаете над этим, malheureusement, к сожалению, rien ne va se passer. ничего не случится. Si vous avez remarqué, les gens qui ont un talent, ils travaillent fort pour améliorer leur talent. Если вы заметите, то люди, у которых есть талант, они очень сильно работают для того, чтобы улучшить свои способности. Souvent, nous voyons seulement le résultat de leurs efforts. Очень часто мы видим исключительно результат их усилий. Si je prends l'exemple des sports, les gens qui jouent au football, par exemple, les footballistes, Если я, например, приведу какого-нибудь футболиста, si je vous dis c'est quoi son nom, если я скажу вам его имя, vous allez l'associer avec le sport. вы сразу его ассоциируете с определенным спортом. Parce que cette personne s'est investie avec le talent qu'il en a, il a mis le travail et la discipline. Потому что этот человек проинвестировал свое время и дисциплину в тот талант, который он имеет. Donc, ce qui revient à dire que chaque humain a un talent,
un don. Это значит, что каждый человек имеет дар и имеет талант. Amen. Аминь. Je répète encore, Я повторюсь. le don, nous le recevons quand nous donnons notre vie au Seigneur. Дар мы получаем, когда мы отдаем свою жизнь Богу. Amen. Аминь. Alors, nous allons ouvrir l'évangile de Matthieu, le chapitre 25, Мы откроем сейчас с вами Евангелие от Матфея, 25 главу, et nous allons lire avec vous и мы с вами прочитаем la parabole des talents. Alors, je vais m'appuyer sur cette parabole de talents pour continuer à expliquer ce que le Seigneur a mis dans mon cœur. Мы сейчас с вами прочитаем притчу о талантах. Alors, quand nous lisons par exemple le premier verset, le premier verset de ce chapitre 25, И если мы сейчас с вами прочитаем первый стих 25 главы, là-bas il est écrit написано: que alors le royaume de cieux sera semblable à. Ici, on a parlé des 10 vierges. Maintenant, quand nous repartons dans ce que nous allons lire, il sera semblable à un homme qui partant pour un voyage, appelant ses serviteurs, il leur remit ses biens. Alors, je vais lire maintenant le chapitre 25. Je vais lire à partir du verset 14. Мы с вами сейчас прочитаем 25 главу, начиная с 14 стиха. Je vais aller étape par étape parce que nous allons décortiquer avec vous. Мы сейчас с вами будем читать поэтапно для того, чтобы действительно разобрать. Alors, la Bible déclare, Библия говорит: il en sera d'un homme qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. Le verset 15, il dit, il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre et un au troisième, à chacun selon sa capacité, et il partit aussitôt. «Ибо он поступит, как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному дал он 5 талантов, другому 2, иному 1, каждому по его силе, и тотчас отправился». Le verset 16 nous dit, 16 стих нам говорит: celui qui avait reçu 5 talents s'en alla, les fit valoir, et il gagna 5 autres talents. «Получивший 5 талантов пошел, употребил их в дело и приобрел другие 5 талантов. De même, celui qui avait reçu les 2 talents en gagna 2 autres. Точно так же и получивший 2 таланта приобрел другие 2». Donc, ici, nous voyons que l'homme qui partait en voyage, il a pris les talents, il a donné à ses serviteurs. Мы видим, что человек, который отправлялся в путь, он взял эти таланты и он дал своим рабам. Donc, il leur a fait confiance. Он им доверил. Il a investi en eux. Он в них проинвестировал. Il leur a donné ce qui lui appartenait. Он им дал то, что ему принадлежало. De la même manière, le Seigneur a investi en toi et en moi, en nous accordant, en nous donnant les dons et les talents. Таким же образом Господь, Он проинвестировал нас, проинвестировал дарами и талантами. Nous devons comprendre que les talents et les dons que nous avions en tant que chrétiens, non seulement c'est un investissement de Dieu, mais nous sommes tenus responsables un jour de donner le compte rendu. Мы должны понимать, что дары и таланты, которые Господь нам дал, не только это инвестиция Бога, но мы также должны будем потом отвечать за них. Ici, nous voyons la mentalité de la première personne qui avait reçu 5 talents. И если мы посмотрим сейчас на менталитет человека, который получил 5 Le талантов, verset 16 dit, в 16 стихе написано: il les fit valoir. «Употребил их в дело». Alors, en français, avant de dire qu'il les fit valoir, il s'en alla et les fit valoir. На французском написано, что перед тем, как употребить, он пошел и употребил. Donc, ça veut dire que il a pris quelques actions. Это значит, что он предпринял несколько действий. Avec les talents qu'il a reçus, il a eu besoin d'un environnement pour faire fructifier ses talents. Это значит, что для того, чтобы употребить свои таланты, ему нужна была определенная атмосфера, чтобы взрастить свои Donc, таланты. le talent ne pouvait pas se multiplier seulement comme ça. Талант не мог сам себе умножиться. Il a reçu le talent, Он получил таланты, il s'en alla он пошел, et le multiplia. он употребил их в дело. Amen. Аминь. Je vais vous prendre un exemple. Я хочу сейчас привести вам пример. Vous connaissez le requin. Вы знаете акулу?
Ceux qui connaissent le requin. Ну, все же знают, что такое Окей. акула. Parce que vous avez l'impression que vous ne connaissez pas le requin là. Вы просто сейчас такое впечатление создаете, будто вы не знаете, что такое акула. Alors, si jamais vous êtes en train de vous promener dans un parc Если вдруг вы гуляете в парке, et que vous voyez un requin devant vous qui est tombé, и вы видите, что упала акула перед вами, quelle sera votre réaction? какая будет у вас реакция? Bon, je comprends sur le requin, vous allez avoir peur. Я понимаю, что это акула, и вам будет страшно. Mais dans le parc, Но в парке le requin ne pourra pas vous faire autant du mal. акула ничего не может вам сделать. Parce que lui-même, là, soit il va mourir, soit il va vivre là. Потому что сейчас он сам находится на грани жизни и смерти. Il ne se trouve pas dans son territoire d'influence. Акула сейчас не находится в своей территории влияния. Maintenant, prenons le même requin, Давайте возьмем ту же акулу. tu te rencontres avec lui dans une rivière ou bien là où il y a l'eau, Представим, что вы встречаетесь с акулой в море. là tu es en danger. Вот теперь ты сейчас в опасности. Amen. Аминь. Ça veut dire que non seulement qu'il faut avoir le talent, Это значит, что не только нужно иметь талант, mais le talent travaille dans un domaine particulier et dans un milieu particulier. но также талант, он работает в определенной сфере и в определенной атмосфере. Amen. Аминь. En tant qu'enfant de Dieu, Будучи детьми Божьими, les talents que Dieu nous a donnés, таланты, которые Господь в нас вложил, on les reconnaît, мы их on распознаем, les multiplie мы их умножаем, en étant membre du corps du Christ. будучими частью тела Христа. Cela revient à dire que Это значит, le talent que Dieu t'a donné et m'a donné, талант, который Господь дал тебе и мне, c'est pas pour toi. это не для тебя. Amen. Аминь. Le talent n'est jamais pour toi. Талант, он никогда не для тебя. Le talent, c'est pour d'autres personnes. Талант — это для других. Le talent, c'est pour accomplir pour d'autres personnes. Талант — это для того, чтобы делать что-то для других. Les gens qui jouent au football, Люди, которые играют в футбол, qui passent des heures et des heures à s'entraîner au football, которые проводят множество часов тренировок, ils le font. они это делают. Et c'est nous qui recevons le plaisir en regardant le football. И мы получаем удовольствие, смотря футбол. Les gens qui font le... Comment on dit ça en français là? Les ballettes. Те, кто занимаются балетом, Hein, les filles qui ne mangent pas, qui se mettent comme ça là, девочки, которые не кушают и которые встают на пуанты, elles font beaucoup de travail. они делают огромную работу. Toi et moi, Мы с вами, nous sommes assis dans les tribunes, мы пришли в nous театр, regardons мы смотрим et nous и applaudissons. мы хлопаем. Amen. Аминь. Le talent n'est jamais pour toi. Талант, он никогда не для тебя. Le talent est la réponse à une question d'une autre personne. Талант — это ответ на вопрос другого человека. Le problème est que quand tu découvres ton talent, Проблема в том, что когда ты распознаешь свой tu талант, commences à dire c'est le mien, ты говоришь, это мой, là c'est un problème. вот тогда это проблема. Non seulement tu ne grandis pas, Во-первых, ты не non seulement tu ne возрастаешь, le développes pas, ты его не развиваешь, mais un jour, но один день tu vas devoir répondre devant le Seigneur. ты должен будешь отвечать перед Богом. Voilà pourquoi en tant que chrétien, Поэтому, будучи il христианином, est important очень важно, d'être membre d'une église locale. нужно быть частью поместной церкви. Là où tu mets en utilité ton talent. Там, где ты можешь употребить свой Parce талант. que nous sommes le corps du Christ. Потому что мы тело Христа. La musique que tu joues, Музыка, которую ты c'est une играешь, bonne chose, это классно. mais quand tu joues, Но когда ты играешь, les autres peuvent adorer le Seigneur. другие могут прославлять Бога. L'esprit du conseil que le Seigneur t'a donné, Дух совета, который Господь тебе la дал, sagesse que le Seigneur t'a donnée, мудрость, которую Господь c'est тебе pas дал, juste pour toi, это не для c'est тебя. pour que tu puisses aider les autres Это- à trouver des solutions à leurs problèmes. Это для того, чтобы ты имел мудрость помогать другим отвечать на их вопросы. Dis Amen à cela. Скажи аминь на это. Alors voilà pourquoi il est important de savoir que quand j'ai des talents, Поэтому очень важно понимать, что когда у меня есть таланты, je dois le développer. я должен его развивать. Je peux les développer au sein de de mon église. Я могу развивать их в сердце своей церкви. Je peux le mettre à contribution des autres membres de l'église. Я могу употребить его среди остальных членов церкви. Bon, là, il faudra qu'on s'entende là. Нужно сейчас что-то прояснить. Je ne suis pas en train de dire que si tu as le talent d'aller faire les affaires,
Я не говорю, что если у тебя есть талант в que бизнесе, Dieu t'a béni, tu as un magasin, что Господь тебя благословил, у tu тебя есть appelles tous les магазин. gens de l'église, venez vous servir. Я не говорю, что ты сейчас зовешь всю церковь, говори, Je ne parle pas de ça. берите. Я не об этом говорю. Amen. Аминь. Je suis en train de dire que toi et moi, nous avons un talent pour lequel la sœur et le frère en ont besoin. Но я говорю, что я и ты, мы имеем талант, которым нуждается наш брат или сестра. Quand tu ne le mets pas à contribution au sein de ton assemblée locale, au sein de ton église, Когда ты употребляешь свой талант в церкви, ce qui arrive que moi qui devais recevoir une réponse par toi, je ne peux pas recevoir une réponse. это значит, что я, который должен был получить ответ через тебя, я не получаю этот ответ. Et toi qui devais recevoir une réponse par moi, tu ne peux pas non plus la recevoir. И ты, который должен был получить ответ от меня, ты не можешь получить ответ на эту нужду. Amen. Аминь. Voilà pourquoi dans le premier livre de Corinthiens, le chapitre 12, le verset 18, Поэтому в 1 Коринфянам 12 главе 18 стихе la Bible déclare Dieu a placé chacun des membres dans le corps comme il a voulu. Dieu a placé dans les membres dans le corps comme il a voulu. Le nez là où il se trouve, les mains là où il se trouve, les yeux là où il se trouve. Бог поместил членов церкви так, как Он захотел. Et tout cela fait ce qu'on appelle le corps. И все это, оно создает тело Христа. Certainement, tu es peut-être l'oreille, Возможно, ты ухо, l'autre est le doigt, кто-то другой палец, l'autre est le pied. кто-то нога. Maintenant, imagine l'oreille va dire, Представь, ухо скажет: aujourd'hui je suis fatigué, je ne veux plus écouter. сегодня я устал, я не хочу слушать. Comment l'information va rentrer dans le corps? Как информация зайдет в тело? Voilà pourquoi il est très important, Поэтому очень важно, très important, очень-очень важно, de ce qui est spirituel, все, что духовное, de permettre à les développer dans ton église locale. позволить этому развиваться в твоей поместной церкви. Oui, tu peux avoir un talent, Да, ты можешь иметь талант, tu ne vas pas le développer à l'église, ты не будешь его развивать в церкви, tu vas aller le développer dans le monde, ты будешь его развивать в миру, tu vas avoir du succès, у тебя будет успех, tu vas avoir de l'argent, у тебя будут деньги, mais tu ne vas pas accomplir la volonté de Dieu pour ta vie. но ты не будешь совершать волю Божью в своей жизни. Malgré tout le succès que tu vas avoir, Несмотря на весь успех, который ты будешь malgré иметь, tout l'argent que tu vas avoir, несмотря на все деньги, которые ты будешь иметь, il arrivera un temps будет время, que tu vas devoir répondre qu'est-ce que tu as fait du talent qu'on t'avait donné. ты должен будешь ответить перед Богом, что ты сделал с тем талантом, который Бог вложил в тебя. Amen. Аминь. Je vais vous raconter l'histoire que peut-être vous connaissez d'une chanteuse américaine très connue Я сейчас расскажу вам историю одной очень известной американской певицы, qui s'appelle Whitney Houston. которую зовут Уитни Хьюстон. Si vous avez déjà entendu ses chansons, Если вы уже слышали ее песни, elle a une très belle voix. у нее очень красивый голос. Elle a commencé par chanter dans la chorale de leur église. Она начала с того, что она пела в хоре ее церкви. Elle a développé son talent И она развивала ее et талант, c'est devenu un don pour elle. и это стало ее даром. Elle a travaillé fort Она очень много et работала, après elle est partie dans le monde. и потом она ушла в мир. Et dans le monde, И в mире nous avons vu comment elle a eu du succès. мы видели, какой у нее был успех. Elle a eu l'argent, У нее были elle a деньги, eu le nom, у нее было имя, elle a eu la renommée, у нее было реноме, elle a eu la popularité. она имела популярность, Mais malheureusement, но, к сожалению, nous savions comment elle a fini sa vie. но мы знаем, как она закончила свою жизнь. Nous savons comment le talent que Dieu lui avait donné Мы знаем, как талант, который Бог в нее вложил, a fait à ce qu'elle finisse mal. сделал так, что она плохо закончила. Et pire encore, И хуже еще. après un certain temps, После определенного времени sa fille ее дочь est morte dans les mêmes conditions, умерла в тех же обстоятельствах. surdose de la cocaïne. Передозировка кокаином. Vous voyez comment le talent que Dieu l'a donné, qu'elle avait découvert un don parce qu'elle était enfant de Dieu, Вы видите, что тот талант, который Бог для нее дал, и тот дар, который она имела, будучи дочерью Божией, bien qu'elle est sortie de l'église, когда она ушла из церкви, elle est partie dans le monde, она пошла в мир,
Elle a essayé de développer ou bien d'adapter son talent par rapport au monde. Она попробовала адаптировать свой талант под Elle a мир. eu tout ce que le monde pouvait donner. Она имела все, что мир мог дать. Mais le résultat Но результат a été que был, c'est pas Dieu qui a été glorifié. что это не Бог был прославлен. Et ça a été la catastrophe. И это была катастрофа. Amen. Amen. Voilà pourquoi il est très important, Поэтому очень важно, quand tu reconnais que Dieu a investi en toi un talent, un don, когда ты осознаешь, что Бог, Он проинвестировал в тебя определенный дар или il faudra талант, que tu le mettes à la contribution. нужно, чтобы ты его употребил. Amen. Аминь. Alors, dans le 1 Pierre, chapitre 14, 1 Петра 14 главе, le chapitre 4 plutôt, 4 главе, le verset 10, в 10 стихе il est écrit: написано: Puisque chacun a reçu un don, mettez-le au service des autres et en bon intendant de la grâce si diverse de Dieu. «Служите друг другу, каждый тем даром, какой получил, как добрые домостроители многоразличной благодати Божьей». Donc, ce qui revient à dire que Это значит, toi et moi, я и ты, Dieu nous a investi d'un don, d'un talent, Бог, Он проинвестировал в нас дар и талант, que nous devons servir les autres. через который мы должны служить другим. Maintenant, si tu n'es pas dans l'environnement pour servir ce don, Если ты не находишься в атмосфере, где ты можешь служить этим даром, ce don ne va pas se développer. этот дар не будет развиваться. Amen. Аминь. Et ça, nous devons être conscients. И мы должны это осознавать. C'est la raison pour laquelle, Это причина, по au которой niveau de l'Église, в церкви nous avons beaucoup de ministères у нас очень много que служений, tu peux в participer. которых ты можешь C'est участвовать. très important, Это очень важно. surtout d'être membre de ton Église. Очень важно быть именно членом своей церкви. Amen. Аминь. Si vous avez remarqué, Если вы заметили, les grands footballeurs, великие футболисты, bien qu'on leur paye beaucoup d'argent, ну, несмотря на то, что мы платим им очень mais большие ils se деньги, développent dans un club particulier. они обычно развиваются в определенном клубе. Et c'est là-bas qu'ils travaillent, ils fructifient leur talent. И именно там они работают и развивают свой талант. Amen. Аминь. Alors, le deuxième endroit, Второе место, là où Dieu veut te voir utiliser ton talent et ton don, где Бог хочет видеть, как ты используешь свой дар или свой талант, c'est le monde, это мир, c'est la société, это социум, c'est au travail, это на работе, c'est dans ta famille. это в твоей семье. Le talent que Dieu t'a donné, Талант, который Бог тебе дал, il ne te l'a pas donné seulement pour que tu dises moi j'ai un bon cœur, moi je peux donner conseil. Non, c'est pas pour cela que Dieu t'a donné ça. Господь тебе не дал просто талант, чтобы ты сказал, ну, я банкир, я могу делать какие-то операции в банке. Dieu t'a donné ce talent pour que tu puisses impacter la vie des gens qui sont autour de toi. Бог дал тебе этот талант, чтобы ты мог влиять на людей, которые вокруг тебя. Pour que tu puisses être la réponse de ces personnes. Чтобы ты мог быть ответом этих людей. Pour que tu puisses être la lettre de Dieu auprès de ces personnes. Чтобы ты мог быть письмом Бога в лице этих Et людей. c'est pas pour rien que Dieu t'a mis dans cette entreprise-là. И Бог тебя не просто так поставил на это Là où место. tout le monde parle du directeur, tout le monde se moque du directeur. Там, где все, возможно, смеются над директором. Dieu t'a mis là-bas Бог тебя поставил pour que туда, tu sois la lumière. чтобы ты был светом. La lumière avec tes talents, Светом со своими avec tes талантами, capacités, с твоими avec возможностями, les dons que le Seigneur t'a с donnés. теми дарами, которые Господь дал тебе. Amen. Аминь. Et tu vas remarquer, И ты заметишь, et tu ne pourras jamais dire que ты никогда не сможешь сказать, j'ai un bon talent ou bien j'ai un bon don. у меня хороший талант или у меня хороший дар. C'est pas toi qui juges s'il est bon ou il est mauvais. Это не ты судишь, хороший ли у тебя талант или плохой. Amen. Аминь. Si vous avez remarqué, je prends toujours cet exemple. Vous savez, c'est un manguier. Un manguier. Вы знаете дерево манго? Или яблони, ou bien Или un яблоня. pommier. Un pommier. Яблоня. Un pommier ne peut pas dire à un autre pommier, tu sais, moi j'ai des beaux fruits, hein, mais toi, quels sont tes fruits? Ты не можешь сказать, яблоня не может сказать другой яблоне, у меня классные плоды, а у тебя какие плоды? Malgré que le pommier va porter beaucoup de pommes, Несмотря на то, что у яблони может быть много яблок, un, il ne mange pas ses pommes. во-первых, он не может употребить свои же Deux, il ne яблоки. les porte pas pour lui. Два, он их не имеет для себя. C'est d'autres personnes qui mangent. Это другие люди кушают. Et c'est d'autres personnes qui vont dire ce pommier est bon, celui-là n'est pas bon. И именно
другие люди могут сказать, это хорошая яблоня, это плохая яблоня. Lui, sa responsabilité, c'est de porter, de fructifier, de donner ses fruits. Его ответственность именно иметь эти плоды. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Alors, donc, nous revenons à la parabole des talents. Мы вернемся к притче о талантах. Donc, nous avons vu que celui qui avait reçu 5 talents, il a fructifié pour en avoir encore d'autres 5. Мы с вами прочитали, что тот, который получил 5 талантов, он вложил их в дело и получил 5 талантов обратно. Et celui qui en a eu 2, il a également fructifié, il en a eu encore 2. И тот, который имел 2, он также вложил их в дело и также получил 2 таланта. Je nous fais remarquer toujours que quand ils ont reçu les talents, ils sont partis, ils ont fructifié. Я хочу, чтобы вы действительно обратили внимание на то, что когда они получили эти таланты, они пошли и они их приумножили. Amen. Аминь. Mais par contre, Но il y a eu un был один, qui a été le plus intelligent, который был самый умный, qui a pensé être le plus intelligent. который подумал, что он самый умный. Lui, il a reçu un seul talent. Он получил 1 талант, Le premier a reçu 5, первый получил 5, le deuxième a reçu 2, второй получил 2, et lui, il a reçu 1. он получил 1. Et la Bible nous dit que И Библия говорит нам, les talents ont été donnés à chacun selon sa capacité. Библия говорит, что таланты были даны каждому по их способностям. Alors, le dernier qui a reçu un talent, Последний, который получил талант, et lui, qu'est-ce qu'il a fait? что он сделал? Par rapport à son intelligence, В зависимости с его способностями alors интеллектуальными, lui, il a décidé он решил de cacher. спрятать. Il a décidé Он решил de creuser un trou сделать et de яму cacher le talent là-bas. и спрятать свой талант. Il a décidé Он решил de rester à la maison. быть дома. Il a décidé Он решил de ne pas servir à l'église. не служить в церкви. Il a décidé Он решил de ne pas servir les autres. не служить другим. Il a décidé, Он решил, aujourd'hui je me repose. сегодня я отдыхаю. Pourquoi je vais aller à l'église aujourd'hui? Почему я пойду в церковь Ah, сегодня? je vais dormir. Как я буду спать? J'ai mal dormi la nuit. Я плохо спал ночью. Ah, j'ai un sommeil. Ой, мне хочется спать. Est-ce que tu sais que le talent que tu as, il y a quelqu'un qui en a besoin? Ты знаешь, что талант, который ты имеешь, кто-то в нем нуждается? Peut-être que si aujourd'hui tu étais venu à l'église, ou bien si Возможно. tu avais servi, tu pouvais être la bénédiction d'une autre personne. Возможно, если бы ты сегодня пришел в церковь, и ты бы послужил, ты бы был ответом на чью-то молитву. Est-ce que tu ne sais pas que la réponse à un problème d'une autre personne? Разве ты не знаешь, что ты являешься ответом на проблему какого-то Est-ce que tu человека? sais que le fait que tu étais ici aujourd'hui, que tu nous as servi avec ton talent de chant, tu nous as bénis? Разве ты не знаешь, что то, что ты был сегодня здесь, и то, что ты послужил нам своим голосом сегодня, это благословило нас? Est-ce que tu ne sais pas le fait que tu as été à l'église, que tu as dit bonjour à quelqu'un, tu as soutenu quelqu'un, tu as dit que Dieu t'aime, tu m'as encouragé? Разве ты не знаешь, что, возможно, то, что ты был в церкви, ты поздоровался, и ты сказал, пусть Бог тебя благословит, ты поддержал кого-то? Est-ce que tu sais que le fait que tu restes à la maison, que tu ne fais absolument rien, ça veut dire que tu retiens la réponse de Dieu pour quelqu'un qui devait passer par toi? Разве ты не знаешь, что когда ты остался просто дома, ты воздерживаешь тот ответ, который был для кого-то от Бога? Voilà pourquoi il est important Поэтому очень важно de ne pas être comme la dernière personne не быть как последний человек, qui a pris son talent, который взял свой талант, qui a fait un trou, сделал яму, qui a mis sous la terre. положил туда талант. Soit de ceux qui ont reçu 5 et 2 talents. Будь как те, которые получили 5 и 2 таланта. Pourquoi il est important de fructifier ces talents? Почему важно умножать эти таланты? Parce que c'est un investissement que Dieu a mis en toi. Потому что это инвестиция, которую Бог вложил Alors, в тебя. dans le même chapitre, le verset 29 et 19, В той же главе, в 19 стихе, longtemps après, по долгом времени le maître de ses serviteurs revint, приходит господин рабов тех il leur fit rendre compte. и требует у них отчета. Il appelait chacun d'entre eux, Он позвал каждого, il a dit, Misha, он сказал, Миша, viens ici, подойди сюда. je t'avais donné 5 talents. Я дал тебе 5 талантов. Qu'est-ce que tu as fait? Что ты с ними сделал? Misha dit, voilà, tu m'as donné 5 talents, je te remets 5 talents. Миша говорит, вот, ты мне дал 5 талантов, я тебе даю 5 Il dit, талантов. bravo. Он говорит, молодец, Fidèle serviteur, верный раб, reste là. будь здесь. Il appelle, on dit qui là? Masha. Он зовет Машу. Masha, viens ici. Маша, иди сюда. Qu'est-ce que tu as fait avec les 2 Что talents? ты сделала с этими 2 талантами? Masha dit, les 2 talents que tu m'as donnés, Маша говорит, те 2 таланта, которые ты мне j'ai дал, fructifié, я их приумножила, j'ai multiplié, я приумножила, je t'amène encore les 2 autres я talents. тебе еще 2 сверху Il приношу. dit, Он bravo, говорит, молодец, fidèle servante.
добрый и верный раб. Il appelle l'autre là. Он зовет последнего. Je dis pas le nom. Мы не будем придумывать ему имя. Il dit, toi là, Он говорит, ты, viens ici. иди сюда. Il vient. Он подходит. Il dit, qu'est-ce que tu as fait? Что ты сделал? Tu as reçu un talent. Ты получил один талант. Il dit, chef, Он говорит, шеф, je savais que я знал, tu es un homme méchant. что ты жестокий человек. Tu demandes ce que tu n'as pas semé là. Ты просишь того, чего не сеял. Voilà pourquoi j'ai eu peur Поэтому я испугался de perdre ce que tu m'as donné. потерять то, что ты мне дал. J'ai fait un trou, Я сделал яму, j'ai caché ce que tu m'as я donné. спрятал талант. Et voilà, je te retourne les un talent. И вот я тебе возвращаю этот талант. Il dit, moi j'ai investi en toi, Тут говорит, я в тебя проинвестировал, moi je t'ai donné la vie, я дал тебе жизнь, je t'ai donné la santé, я дал тебе здоровье, je t'ai donné la famille, я дал тебе семью, je t'ai donné les enfants, я дал тебе детей, je t'ai donné un bon я travail, дал тебе хорошую je работу, t'ai donné des bons amis, я дал тебе хороших друзей, une bonne église, хорошую церковь. je t'ai appelé Я тебя à позвал plusieurs fois несколько раз, et tu n'as rien fait. и ты ничего не сделал. Tu as dit que tu étais fatigué, Ты сказал, что ты устал, tu as dit que tu voulais dormir, ты сказал, что ты хотел спать, tu as dit que tu étais à la maison, ты сказал, что ты tu as останешься dit que je ne дома, veux pas aller là-bas. ты сказал, что я не хочу идти. Tu n'es pas fidèle. Ты неверный. Mais ce jour viendra Но этот день придет, quand chacun de nous когда каждый из se нас mettra devant le Seigneur. предстанем пред Et Богом nous allons maintenant justifier qu'est-ce que nous avons fait avec les talents et les dons que nous a и donnés. будем давать отчет за те дары и таланты, которые Господь вложил в Les нас. talents et les dons, c'est notre responsabilité de les multiplier. Дары и таланты — это наша ответственность их приумножать. C'est notre responsabilité de s'en occuper. Это наша ответственность заботиться о них. Parce que le temps viendra, Потому что время là où придет, le Seigneur когда Господь va te poser la question, спросит тебя, va me poser la question. спросит меня. Maintenant, ce qui est important pour toi et moi, Что важно для нас с il вами? faudra qu'on se pose la question. Нужно задать себе Quel вопрос. est mon talent? Какой мой талант? Si tu ne connais pas ton talent, Если ты не знаешь свой si tu ne талант, connais pas ton don, если ты не знаешь свой дар, une fois que tu as posé cette question, когда ты задал этот soit вопрос, tu peux prier, ты можешь помолиться. soit les gens qui sont autour de toi peuvent te révéler. Возможно, люди, которые вокруг тебя, они могут тебе это открыть. Parfois, Иногда les gens peuvent te dire que toi, tu peux faire ceci. люди могут тебе говорить, ты можешь делать это. Je prends un exemple. Я приведу вам пример. Aujourd'hui, je suis en train de prêcher en russe, Сегодня я проповедую en français. на французском. Nous sommes bénis d'avoir la traduction en russe. Мы с вами благословлены иметь перевод на C'est русском. parce qu'il y a Léra qui est en train de faire la traduction. Потому что Лера переводит. Donc, le talent qu'elle en a Значит, талант, который она имеет, permet pas de la bénir, позволяет не ее mais благословить, de vous bénir. но вас благословить. Amen. Аминь. Maintenant, imaginez-vous Теперь представьте, que Léra что Лера dit non là, moi là, je veux pas traduire. сказала, что я не хочу переводить. Vous ne serez pas bénis. Вы бы не были благословлены. Vous comprenez? Вы понимаете? Donc, ton talent, peu importe petit ou grand, Значит, твой талант, вне зависимости, большой или маленький, 5 talents, 2 talents, 5 талантов, 2 il est таланта, de ta responsabilité, это твоя de ma ответственность, responsabilité, это моя de ответственность le multiplier. приумножать. Pourquoi le multiplier? Почему приумножать? Pour que le Seigneur soit glorifié. Для того, чтобы Господь был прославлен. Dis Amen à Скажи cela. аминь. Dis Amen à Скажи cela. аминь еще раз. Dis Amen à cela. Скажи аминь на это. Voilà pourquoi je t'encourage. Поэтому я вас вдохновляю. Au sein de notre église, В нашей церкви nous avons différents ministères. мы имеем большое количество служений. Parfois, pour connaître la paix de Dieu dans ta vie, Иногда для того, чтобы распознать призвание Бога в твоей жизни, il faut commencer à servir quelque part. нужно начать служить где-то. Il y a des gens au début, ils savent que moi, c'est dans la musique. Некоторые люди сразу знают, что я это буду служить в Mais музыке. tu peux commencer par la musique Но ты можешь начать с музыки et finir dans un autre ministère. и закончить вообще в другом служении. L'important, c'est de servir. Важно это служить. Au fur et à mesure que tu es en train de servir, На протяжении твоего служения le Seigneur Господь, va te révéler. Он будет тебе Quel est ton открывать, talent? какой твой талант. Et c'est ça la vocation dans ta vie. И это твое призвание в твоей Et la жизни. volonté de Dieu est que toi et moi, nous puissions impacter quelqu'un, nous pouvons impacter notre génération. И воля Божья для того, чтобы мы своей жизнью могли повлиять на наше поколение. Et un jour, И одним днем nous pouvons repartir мы сможем уйти chez notre Père. к нашему Отцу. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Il y a beaucoup de personnes que nous connaissons Мы знаем множество людей, qui nous ont impactés par leurs appareils, которые на нас повлияли своими
ce qu'ils ont créé, повлияли своими изобретениями, téléphone, телефоны, beaucoup de choses. множество вещей. Oui, ils ont impacté Да, они повлияли le monde, мир la technologie. на технологию. Ils sont partis où? Они куда ушли? Un jour, Одним днем lui, il viendra. он придет. Il va te poser la question. И он va задаст me тебе poser la вопрос. question. Он задаст мне вопрос. Charlemagne, Шарлемань, les 5 talents que je t'avais donnés, 5 талантов, которые la я тебе дал, prédication que je t'avais donnée là, проповедь, которую я qui тебе дал, devait bénir mes enfants. которая должна была благословить моих детей. Pourquoi tu l'as caché? Почему ты спрятал Tu as ее? dit que tu étais fatigué. Ты сказал, что ты устал? Tu as dit que tu ne pouvais pas. Ты сказал, что ты не смог? Mais moi, je te l'ai donné Но я тебе это pour дал que mes enfants soient bénis. для того, чтобы мои дети были Et благословлены. c'est la même chose И это то же самое avec les talents с et талантами les dons que vous и с avez. дарами, которые вы имеете. Dis Amen. Скажи аминь. Au début, le talent peut être petit. Вначале талант может быть маленьким. Oui, tu vas faire des erreurs avec ça. Да, ты будешь делать ошибки с этим. Oui, il ne sera pas parfait. Да, он будет не идеален. Mais au fur et à mesure que tu le pratiques, Но с практикой le talent твой талант, devient meilleur, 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 meilleur. он будет лучше, лучше и Il лучше. viendra à maturité. Он будет возрастать. Tu ne peux pas te mettre debout comme ça, paf, tu deviens un Picasso. Ты не можешь вот так проснуться и сразу стать Пикассо. Bon, Dieu peut faire la grâce, hein? Не, ну Бог может, конечно, по благодати. Mais ça, c'est Dieu qui fait la grâce. Ça, Но c'est sa это volonté. Бог по благодати, а не ты. Ouais. Mais toi et moi, là, Но я и ты, il faut travailler, нужно работать, il faut la discipline, нужна дисциплина, il faut se mettre debout. нужно встать. Il faut dire qu'aujourd'hui, je vais à l'église. Нужно сказать, что я сегодня иду в Je церковь. prends la décision de servir à l'église. Я принимаю решение служить Je церкви. prends la décision de donner ce temps pour le Seigneur. Я принимаю решение отдать это время Богу. Plus que tu multiplies ton talent, Чем больше ты приумножаешь свой plus que les талант, gens sont bénis par ton тем talent, больше люди благословлены plus твоим que toi талантом. tu accomplis ta vocation Тем больше ты исполняешь свое et призвание. tu es heureux dans cela. И ты счастлив в этом. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Mettons-nous debout. Давайте встанем. Alléluia. Аллилуйя. Oh, gloire à toi, Seigneur. Слава тебе, Иисус. Papa, nous voulons te dire merci. Папочка, мы хотим поблагодарить Тебя. Merci pour cette parole. Спасибо за это слово. Merci pour ton amour. Спасибо за Твою любовь. Merci pour ta grâce. Спасибо за Твою благодать. Merci, Papa, parce que tu as un plan pour tout un chacun. Спасибо, папочка, потому что за то, что ты имеешь план для Merci, mon каждого из Dieu, parce нас. que tu as investi en nous des talents et des dons. Спасибо, Бог, за то, что ты проинвестировал дарами и талантами в Merci, mon каждого из Dieu, parce нас. que personne n'est comparable à toi. Спасибо за то, что никто не сравнится с тобой. Merci parce que c'est toi qui as décidé quel talent, quel don mettre en moi. Спасибо за то, что ты решил, какой дар и талант вложить в меня. Mettre dans ma soeur, Вложить в мою сестру. mettre dans mon frère, Вложить в моего брата. mettre dans chacun de nous. Вложить в каждого из нас. C'est toi qui as décidé. Ты решил. Parce que tu connais la capacité de tout un chacun. Потому что ты знаешь способности каждого из нас. Oh, Papa, ma prière aujourd'hui, Папочка, моя молитва par ta сегодня, grâce, по твоей que nous soyons de благодати, ceux qui ont multiplié, чтобы мы были те, кто qui приумножил, ont fortifié leur talent. который приумножил свои таланты. Que nous ne soyons pas du côté de celui qui a caché le talent. Чтобы мы не были теми, которые спрятали свои Et que таланты. nous comprenions, Papa, Но чтобы мы понимали, que le talent que tu nous as что donné, талант, который ты нам c'est pour дал, que nous le multiplions. это для того, чтобы мы его Et je demande, приумножали. Papa, И я прошу тебя, une папочка, grâce particulière особенную благодать, pour que nos yeux чтобы наши puissent глаза être ouverts, могли быть открытыми, que notre cœur soit ouvert, чтобы наше сердце могло pour быть que nous открытым, reconnaissions чтобы мы les распознавали talents et les dons que tu as mis en chacun d'entre nous. дары и таланты, которые ты вложил в Et каждого tout из cela нас. pour ta gloire. И все это для твоей Que ton славы, nom soit glorifié, чтобы твое имя было que ton nom прославлено, soit élevé. чтобы твое имя было превознесено. Dans le nom puissant de Jésus, Во имя Иисуса Христа nous avons dit Amen. мы говорим аминь. Nous allons maintenant. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.